Ну вот и поработали. Можно отдохнуть. Ну что ж, сделаем мангал из веток. Нож и пила у нас есть. Ты что делаешь? Мангал импровизированный. А это что такое? Ну как что? Шпажки делаю. Дядь, а дай мне сосисечку попробовать. Дай свои сосиски чужим мальчикам. Ну блин. Иди отсюда. Боже, у тебя еще и кетчуп есть. О, клюет. Вот так. Имея только лопату, можно приготовить шашлыки или сосиски на майские праздники. А мы Новиков.ру. Приходи к нам в магазин.